3 ошибки, которых нельзя допускать на работе. Первое. Не думайте, что коллеги вам друзья. Они не друзья. Это просто люди, выполняющие свою работу. Когда станет трудно, каждый будет думать о себе, а не о вас. Вторая. Не раскрывайте свою личную жизнь. Ваши планы, инвестиции и цели – это только ваше дело. Только глупец раскрывает свои секреты. Третье. Не делитесь информацией, которая может вам навредить. Все, что вы говорите на работе, может и будет использовано против вас.